Надо поехать узнать, но вообще думает отдавать. Какая сумма денег? Приблизительно 30 тысяч долларов. Сказал, что надо съездить, чтобы они не убежали, ничего не сбрызнули, просто как по страховке. Приехали к этим людям, подъехали к участку. Нам он выдал баллоны, нам надо было обрызгать, чтобы они не подал, ничего не схватили, не начали не кидаться, не убежали. Приехали, обрызгали их баллонами. Газовыми? Да. Ну, потом они начали вести с ними беседу. После чего, ну, получается, погрузили их в машину и поехали в сторону ну, Харькова, чтобы выехать куда-то в лес, чтобы было нормально поговорить, потому что тут на контакт никакой не выходил. Приехали в лес, они, то есть мы вот с Максимом вышли, они начали там вести беседу. Ну все началось на заправке, когда все подали в розыск. Вот, они выбежали, начали кричать. Мол, помогите убивают. Mm -hmm. Это было до леса. На самом деле их даже никто не трогал. Мы их посадили обратно в машину и поехали дальше в лес. Ну, нас задержали сотрудники АИ.